Всем привет! Это мое первое видео на YouTube. Ну как первое? Первое было из лайка, по-моему, видео. Но я уже не помню, что я там снимала. Так, разговорное видео. Я бы хотела показать, что у меня есть. Я имею в виду и животных. И вот вы видите уже лапу. Да. Первый кот, это кот. Посмотри, это британский кот. Это барсик. Нет, это не барсик. Ну ладно. Вот. Первый кот это барсик. Это британский кот. Ему, я не помню, сколько лет. Может, он еще и молоденький котеночек. Я не знаю. Если честно, я не знаю, что. Вот это такой хорошенький котик. У меня есть овчарка. Немецкая овчарка. Ей, по-моему, 2 года. Или... Да, по-моему, 2 года ей. Барсик, что случилось? По-моему, ей 2 года, и сейчас я вам тоже ее покажу. Все, спускайся. Ой, только не вымазывай меня. Я вся грязная теперь. Ну что? Что ты хочешь, бедненький мой котеночек? Зажрали тебе блохи. Все уже травили. 2 раза блох травили, но это не помогает. Вот моя овчарочка. Это девочка, и зовут ее Дина. Она только умеет одну, точнее знает одну команду. Это сидеть. Просто поднимаешь руку, она уже сидит, она выучила. И наизусть, даже не надо говорить ничего. Да? Босенька, ты чего? Вот котясик мой. И у меня еще где-то рыженький котик. Его зовут Пуша, рыжий. 2 клички, но, по-моему, ни к одной он не привязался. Ну, в общем-то, в следующем видео, наверное, вам покажу. Да. Вот в следующем видео. Ну, а пока что я хотела сказать. В следующем видео я, если найду кота своего, он где-то гуляет на улице, то я его покажу. Извиняюсь. То я вам покажу, и в следующем видео мы будем играть, точнее, вот он мой котик. Пойдем на прогулку с овчаркой. Да, я вам покажу все. Вот мой котик рыженький. Такой. Вот длинный. Он не очень-то любит на руках сидеть, ну, в принципе, любит, но он царапается, когда ему что-то не то делаешь. Хорошенький котик. Барсик лежит вот тут рядом со мной. Да. Ну, в принципе, все. Все, что хотела показать, я показала. Еще сегодня у нас понедельник. Время уже час, почти 2. И в пятницу вечером часов 6-7 мы пойдем за попугаем. Я, может, даже засниму немного. Это будет в пятницу. Второй влог за день будет вечером.
тоже вечером, как я пойду гулять со своей овчаркой, немецкой овчаркой, кто не смотрел сначала. Вот. В принципе, 5 минут уже идет. Это не так уж и много. Да. Мои котяшки. Ну, это тоже такой миленький, ну такой царапчик. Ну, мой котик, это вот этот вот серый британец. Он меня любит. Поэтому всем пока. До следующего влога.